Приветствую вас, мои подписчики и те, кто зашел на канал посмотреть. Напомню предысторию, что я в свой Солярис двигатель 1.4 заливал масло Mobil 3000 5В40, откатал на нем 7500 и в преддвериях зимы решил перейти на 5В30. Я залил, как и обещал в предыдущем ролике, масло Lukoil Genesis 5В30. Вот смотрите, по пробегу съездил я из Подмосковья в Чаплыгин, в Липецкую область, накатал вот 782 километра. Значит, что хотел сразу показать по расходу. Ну, трасса ужасная, кто ездил, знаете, да, узкая, сплошные. Фуры идут, ну, не сравнить с М4 Дон, конечно, намного тяжелее по этой трассе передвигаться. Ну, мы съездили, все нормально, все хорошо. Сейчас посмотрим расход. Ну вот расход 5,9. Это с учетом того, что обратно я 130 ехал от Каширы, да, выскочил, на Каширу выезжаешь и пошел, там 110 ограничения, кто не знает. Вот 120-130 спокойно едешь. Так, потом выскочил на МКАД вечером, постоял в 3 пробочках. В общем, так назовем, недосмешанный цикл. Расход 5,9 литров. Ну что, заведем. Сейчас машина холодная, видите, да? И послушаем на 5В30. Сейчас. Ну, вот, 5,9. Ну, меньше, народ. Стука меньше. Сейчас попробую на сбросе газа. Ну, мне кажется, что меньше, чем на предыдущем масле. Вот. Но он меньше. Так, давайте я сейчас покатаюсь немножко. По городу съезжу по делам и где-нибудь на горячую, прогреется когда мотор, на горячую послушаем. Также. Покатался, прогрел машину, машина горячая. Отсвечивает проводочек тут белый. Ничего страшного. Слушайте. Нет никакого стука, да, видите, машина горячая, прогрелась. И по шкале, и по оборотикам видно. Где-то 700, наверное, да, 700 оборотов, 500 половина, еще половина 250 минус. Ну да, где-то 700 на холостых. Сейчас подниму капот. Послушай, как под капотом стучит, не стучит. Ну, на горячую, если стоять возле капота, вообще только цоканье форсунок. На этом масле реально получается тише. Только цокает форсунки. Никакой перекладки, никаких лишних шумов. На холостых и газовал я. Нет. А вот теперь напишите мне в комментарии, влияет масло, не влияет масло. То есть было 5В40, сейчас залили 5В30. Всем удачи на дорогах, ни гвоздя, как говорится, ни жезла. Всем пока. Нет, народ, не пока. Еще секундочку вашего внимания. А то что я на словах сказал. Не поверите,
Я знаю вас. Вы такие. Вот масло, которое я залил на зиму. Предыдущий мой ролик можете посмотреть. Вот на нем мотор стал тише работать. Еще немножко покатаемся, может месяцишко. Я запишу, наверное, ролик. Послушаем еще раз. Изменится, не изменится что-то. Вот теперь всем удачи, всем хорошего настроения. До новых встреч.